этот раз ему от нас не уйти. Он знает, что такое наша месть. Ну а ты что думаешь? Будет весело. А пока мы можем позагорать. Согласен? Как жарко! Ну сколько еще ждать? Мы поедим! Наконец-то! О, нет-нет-нет-нет! Прости! Что это такое? Чувствуешь? О, нет! Так страшно! Будь осторожен, или с нами тоже так случится! Ну уж нет! Ah!
Теперь тебе не уйти, Леопольд! Леопольд, выходи! Давай, выходи, подлый трус! Мы уже идем! Что? Мы уже идем, Леопольд! Не понял. Получилось! Помогите! Эй! Спасите! На помощь! Что это за место? Я и сам не знаю. Что же нам Поясница же такое. Чуть не попались. Хочу мне плавать. Смотри. Леопольд. Леопольд, спаси нас. Спаси нас! Вытащи нас! Леопольд! Мы здесь! Мы тонем! Леопольд! Спаси нас! Спаси! Леопольд! Хватит барахтаться! Чего? Прости нас, Леопольд!
Прости нас, Леопольдушка. Мы больше не будем. Мы больше так никогда не будем, Леопольдушка. Никогда. Ребята, давайте жить дружно. Отомстим этому Леопольду. Он там. Глаз за глаз. Хвост за хвост. Леопольд, мы уже идем. Посмотрим, что делать дальше. Ну-ка, что здесь? Прячься! Леопольд возвращается! Все, пошли! Идем.
А это еще что? Я не знаю. Смотрим. Лучше я. Леопольд, мы уже идем. Мы идем, падлый трус. Мы тебя еще покажем. Покажем. Да. Глаз за глаз. Хвост за хвост. Что там? Смотри. Все, Леопольд, падлый трус, выходи! Леопольд! Нам что, туда? Да, высоковато забрались. Обратно придется прыгать. Да? Да! Пока! Ха-ха-ха!
Давайте жить дружно. Смотри-ка, в отпуск собрался. Отпуск? Зачем он ему нужен? Он же не работает. Отстань! Некогда прохлаждаться. Надо испортить ему отпуск. Глаз за глаз. Хвост за хвост. Туда! Куда же делись колеса? Беги из-под литров! Сейчас ты у нас получишь!
ваш билет, пожалуйста. А? А где же он? Такси, пожалуйста. Но машина дальше не поедет. Мы идем за тобой!
Смотри. На этот раз он у нас получит. Ух ты, сладко! Помогите! Спаси нас, Леопольд! Пожалуйста, Леопольд, спаси нас! Помоги, Леопольд! Помоги! Ай-яй-яй! Помогите! Спасите! Сними ее с меня! Прости нас, Леопольд, мы больше не будем. Мы больше не будем, Леопольдушка. Ребят, давайте жить дружно.